Законом научали, чтобы могли по людски жить, по людски жить. Им столыцы сидит, да в персиды, давние сидит Здравствуйте. Привет. А скажите, пожалуйста, я из Германии, я родом из России, но 25 лет в Германии знаю про этот коррупционный скандал, скажите свое мнение, пожалуйста. Как вы считаете, во время войны стоило ли обнародовать вот все вот эти данные коррупционные, там вот этой организованной преступной группировки, которая была правительством Украины, или лучше было это как-то сделать тихо, или, Нет. или вообще стоило? Люди должны знать, что борьба проводится с коррупцией проводится всегда. Люди знают, многие люди знают, что коррупция существует. Все, потому борьба Нет, должна по, проводиться. По, по, по рейтингу по рейтингу Transparency International. А Украина по уровню коррупции находится по 2024 году на 105 месте. Это рядом с африканскими странами. Это и так все было известно. Я говорю не про это. Это и так известно. А высокие, кстати, намного лучше, чем у России. Потому что у России рейтинг. У Украины 105, а у них 150, 153 или 154. Там еще хуже. Но, Я но считаю, не что надо сравнивать. Показывать надо борьбу показывать надо постоянно. А просто понимаете какие недостатки всего этого? А, сейчас, во-первых, я уже смотрю, у меня доступ есть к российской пропаганде, а, они там фейки какие-то стали выставлять, там какой-то якобы а, военный ВСУ говорит, мы воюем, жизнь отдаем, там жизни щадим. за кого за этих воров, которые нас обворовывают всю нашу страну. Это вот это фейки сейчас уже пошли видео в YouTube. Это да да. всегда да. было. Так, потом это это еще какой вред для Украины, кроме вот этой русской пропаганды, еще какой вред. А, значит, а, а, значит сейчас все абсолютно сми там, Радио Свобода, BBC. Bild, Deutsche Welle, Washington Post, все это, все они все про это написали, все написали. Мы там из Европы даем деньги наших налогоплательщиков, а они все это, развор... это еще втор... разворовывают, это еще второй, второй вред, да, вот этой публикации. Помните о... фильм? Я услышал. Помните фильм "Место встречи изменить нельзя"? Жиглов когда Высоцкий говорил. Да. Говорит Но у них ворует. что вор, вор должен сидеть. Не, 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 нет. Он говорит, у них ворует побольше нашего. Главное, как борется с этим. Так что борьба есть. А коррупция есть в каждой стране. Не, не. А так что главное, в Украине. Нигде нет в Европе, кроме, знаете, какой страны, такой коррупции, как в Украине, в Европе нигде нет, кроме э, Сербии на одном месте по уровню коррупции с Украиной. Все ну, так остальные мы... страны настолько меньше коррупции. Так естественно, бумы мы дольше всех были под Советским Союзом, сперва под Российской империей, потом под Советским правильно. Союзом. А так что это... Девушки. А знаете, кто, у кого самый низкий индекс коррупции из бывших республик Советского Союза? У кого? Литва. Так они мало были под Советским Союзом. Ну как, ну... Они с, меньше с, были... С 39 -го года, потом с 45 -го. А мы до 39-го были. Не, ну вы, конечно... Ну, ну вот. Ну, понятно, то есть все постсоветские республики, конечно, индекс коррупции, там я смотрю... Там очень у всех высотки. Ну вот, потому... О, ни, ниже, ниже, чем у Украины индекс, вот, меня удивило. Это знаете, какая страна еще? Казахстан. Казахстан. Ну, будет. Мы не против. Главное, мы боремся с коррупцией и выставляем свою борьбу. Показываем, что у нас есть. А э, Сильно большой плюс показали чиновникам большим, что борьба идет. Что боялись, это тоже плюс, не. Ну, а, а, Зеленский не хотел, конечно, всего этого. Он пытался заглушить набу и САП, а, Ну, но это, это ему, опять предположение по-моему, по, по двум причинам: что во-первых, он не хотел, он хотел он, вы не правы. Он хотел починить себе. Ну, лишить независимости ну, да. генеральному прокурору. Конечно, чтобы, конечно. Чтобы да. его друзья, воров, а, САП и а, как бы... Но это не доказано. Да не, но ну, это ясно уже. Ну, да, это вам ясно. А это ваше предположение, только. А мне не ясно. А мне не ясно. Зачем ему надо было? У него и так все есть. Пока следы к нему не ведут. Да уже похоже и ведут, потому Пока что. Пока нету. Скажите, Пока какой уже... след? Они, они смотрите, они что делают сейчас? Они как был сериал такой у Зеленского "Слуга народа", да? Ага. А вот они, они сейчас радиосериал запустили. Пускай сначала, ну, кто запустил. Сначала 5 человек, потом 6 человек, которые в этой мафии участвовали, потом 8 Пускай человек. вопросов Я нет. Я думаю, что Зеленский может оказаться в последней серии, как будет на закуску. Понимаете? Ну посмотрим. Это они ваше нет, предположение. Они Это нет, ваше ну, предположение. Они, они, они говорили, что у них э, Зеленский в записях есть. Но они позже его так а что, предоставили. Так уже предоставили. Так есть человек. уже записи. А? Предоставили Зеленского записи. Нет, сказали... Позже есть. Уже есть записи, но не связаны с коррупцией. Да? Записи есть Зеленского, но с коррупцией не связаны. Записи но, Зеленского но, есть, но коррупции нету. И... В любом случае, когда-то Зеленский говорил, когда предвыборная кампания он говорил, что если есть такие свинорчуки, какие-то какие там а, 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 партнеры Порошенко, то Порошенко должен подать в отставку как президент. Сейчас а а кто партнер? Я считаю, сейчас Зеленский должен подать в отставку. А кто партнер Не, с Зел... Зеленский? Кто партнер а... с Зеленский? Кто партнер Зеленскому? Ну там вообще, там все уже настолько вокруг него, все ближайшие. Кто люди, именно? Там. Ну и там и, и... Ну все в этой банде, они все... Кто? Него. Кто? Ну и Миднич, а и Миднич Мид. это кто? Ну, это Это человек, который его познакомил с Коломойским. Это человек, с которым он всю жизнь живет. Ближайший партнер. Он Какой 50 партнер? имеет пятьдесят процентов. Имеет Квартал девяносто Миднич. А, да? а Зеленский Зеленский. А Зеленский... Не-не-не, как... по... я понял. По близ, не, не. Близ не бывает. У меня вопрос. Какое отношение Зеленский к 95-му кварталу? А у него 50% там не осталось случайно? Как чего? До сих пор. Как Чего? Э, э, как э, основателя и акционера. 50% там уже нет? Не знаю. А вы я читали? знаю, Есть. Вы, а 50, где вы это 50, прочитали? Не-не-не. 50 по, по где я... это вы читали? В декларации Зеленского. Да уже сейчас, Господи, уже столько сейчас информации в интернете. Можете сами найти. Я это нашел. Кто Его официально, найти? кто официально сказал это? То есть, ладно, допустим, я неправильно прочитал неправильную информацию в интернете. Что вы хотите сказать другое? Я что... хочу сказать, пока нету официальных данных, подтвержденных, против Зеленского. Телефонные переговоры, это доказательство уже там... Что слышали? Понял, что... Вы что? Понял, слышали... Не-не, что вы слышали по телефонным разговорам? А что, что все, а, все его дружки это ну, являются организованной преступной группировкой? Кто они? Фамилию назовите. Оборовывала, Украину. Кто, кто? А там доказательства уже выше крыши. Кто? Николая. Ну кто друг его? Сейчас. Ну и Чернышов там, и Миднич. Они Чер... все друзья. Миднич это э, крестный отец там детей Зеленского там этот э, я не знаю но ну, ну вы что вы что это не знаете вы из Украины мне такое рассказывают. я с Украины не знаете ничего что ли я с что Украины одна банда что Зеленский что Миднич как что вы определили одна банда как вы определили? Украину Непонятный. как вы определили вы что, не слушали вот эти телефонные переговоры еще? Слушал, что там Зеленский давал кому команду? Что кто давал? Зеленский кому давал команду? Это его друзья, это его банда. Это его банда. Его банда. Которая... Где да, понял? У меня банда. вопрос. Он... Понял, понял. У меня вопрос вам. Где в записи есть, что он руководит там кем-то? Слушайте, но ну вы э, дурочку сейчас включаете передо мной. Но смотрите, вот, например, НАБУ, НАБУ, например, например, да. хотя бы один пример. Давайте. Вы все время глупости говорите сейчас. Хорошо, скажите умную а, вещь. Один пример. Простой. Давайте. А, значит, вы согласны, что что Зеленский отмечал, например, день рождения и бывал. У этого негодяя... Это запрещено? Нет. Не запрещено. Это, это доказывает что-то? Фотографии. Вы видели туалет этого Миднича? Два, два унитаза из чистого золота. Вы это видели? Не видел. Это Зеленский. идиот? Он тупой. Подождите, Он подождите. Он гибит. Подождите, подождите. Он что, не видел, что происходит, что ли? Что кто? Вы подождите. Вы кто со следствием? Понял. Кто со следствием подтвердил, что это есть в квартире Митвича? Фотография на BBC. Британская, Фотография на BBC. Британская служба, которая не брет. А, врете? не брет? В Украине брете все время. Как, как это, газета... А, а, западные сло... западные а, журналисты проверяют что. Вы проверяли? Понял. Вы проверяли газету эту? А кому доверять, кроме как BBC, Радио Свобода? Не, Досу не, не, подождите. И Ради... Смотрите, смотрите Послушайте, вопрос вы, мне. Послушайте не, мне вопрос. Да? Фотографии показали э, два золотых туалета. Когда эти да. туалеты были у Медвича? Ну, когда были? В его квартире они были. Когда, когда? Что, прислать ссылку? Я могу прислать ссылку. Не когда это было? Ну это когда было, то есть раньше было, а потом не было. Что Я было не знаю, когда. вообще? Да Я ладно. не знаю, ну, когда. Не все? Сдался, давай. Все, след за кораблем.